Bonjour, chère Église. Доброе утро, дорогая церковь. Je suis très content de vous voir aujourd'hui ici. Я очень рад всех вас видеть C'est сегодня. toute une joie Это радость вас видеть. d'être dans la présence du Seigneur. Это радость быть в присутствии Бога. Et je vais demander qu'on puisse se lever ensemble. И я рад, что мы здесь все вместе. Et je demande à ce qu'on puisse se lever. И я попрошу всех встать. Et nous allons prier. Мы будем молиться. Vous savez, quand on vient vers le Seigneur, Вы знаете, когда мы приходим в присутствие Бога, c'est une grande joie pour nous. это великая радость. C'est une grande joie. Это великая радость. Parce que c'est comme si le roi nous invite. Потому что это как будто бы сам царь нас приглашает. Et nous venons, nous nous approchons du roi. И мы приближаемся к самому царю. Et la chose la plus intéressante dans tout ça, И самое интересное во всем этом, c'est que il n'y a pas de protocole spécial. потому что нет никакого особенного протокола. Le roi dit, venez, approchez-vous. И царь говорит, приходите, подходите ближе ко мне, Approchez-vous. приблизьтесь. Il n'y a même pas de garde rapprochée. Даже нет охраны. Даже нет охраны. Il n'y a pas de garde rapprochée. Нет охранников для охраны. Dieu dit, approchez-vous. Господь говорит, приблизьтесь. Pourquoi? Почему? Parce qu'il y a sa grâce. Потому что есть Его милость. Il y a sa grâce qui est là pour toi. Его милость, она для тебя. Et aujourd'hui, И сегодня, on va avoir la même chose. Его милость также здесь. C'est effectivement la même chose. И сегодня это то же самое. Nous nous approchons Мы de Dieu. приближаемся к Богу. Le plus important, Самое главное c'est d'ouvrir son cœur. открыть ваше сердце. Le plus important, Самое главное c'est être prêt à recevoir de la part de Dieu. быть готовым принять от Бога. Le plus important, Самое главное, au commencement maintenant, и сейчас мы начнем, c'est prêt à lui offrir ta louange. быть готовым предложить Ему прославление. Que tu puisses de tout cœur chanter pour lui. Чтобы от всего сердца петь Ему. Que tu puisses ouvrir ton cœur et chanter, pas seulement avec ta bouche, mais chanter avec ton cœur. И чтобы петь Ему не только произнося слова, но всем сердцем. Amen. Et maintenant nous allons prier. Сейчас мы будем молиться. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господь, спасибо тебе. Благодарим тебя, Иисус. Благодарим тебя, Спаситель. Преклоняемся пред тобой. Возвеличиваем тебя. Возвеличиваем твое имя. Возвеличиваем тебя, чудесный Бог. Аллилуйя. О, Господь, мы благодарим тебя. Мы благословим этот прекрасный день. Мы благословим, Господи Боже, этот день. Господь, мы благословляем этот день, и мы благословляем Твое присутствие здесь. Мы благословляем Твое присутствие здесь. Господи Боже, спасибо Тебе. Будь превознесен. Будь превознесен. Будь превознесен. Будь прославлен. Мы благословляем друг друга. И мы утверждаем, Господь Иисус, Твое присутствие. Твоя благодать на этом месте. Мы утверждаем Твое величие. Мы утверждаем Твое могущество. И мы говорим, Иисус, будь прославлен в нас, через нас и среди нас. О, Господь, спасибо Тебе. Мы искуплены, мы оправданы, мы дети Твои. И в это утро мы приносим хвалу. Господь, мы приносим хвалу, Господь, из наших уст. Мы приносим хвалу Тебе, Господи. Мы приносим хвалу Тебе, Господь. Хвалу Тебе мы приносим. О, Господь, спасибо Тебе. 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 Благодарим Тебя, Господь, аллилуйя. Мы благословляем, Господь, нашу церковь. Господь, я благословляю церковь, каждого брата, каждую сестру, те, которые здесь, и те, которые онлайн.
Господь Бог, мы благословим всех, которые смотрят онлайн. Каждого во имя Иисуса Христа. Отец, мы преклоняемся пред Тобой, мы возвеличиваем Тебя. Будь прославлен и будь превознесен. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Amen. Et maintenant nous allons glorifier notre Dieu. Мы будем славить нашего Господа. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Мы поклоняемся Тебе, мы прославляем Тебя, Папочка. Благодарим Тебя за этот день, который Ты создал сегодня для нас. Для радости, для веселья, для утверждения Твоего Царства на этой земле. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Наш взор к Тебе, есть надежда, сердце рвется к Тебе, Господь, в Тебе находим жизнь и силу, что встретить день. Все наши страхи удаляешь Ты каждый день, каждый день. Осанна, Осанна, верный Господь, спасаешь нас, в трудностях Ты всегда за нас. Осанна, Осанна, воля Твоя нас, Тебя ожидаем здесь сейчас. В нашем сердце мы стремимся к Тебе, Господь. В Твоем царстве нашей жизни теперь. Если мы в Тебе находим жизнь и силы, что встретить день. Все наши страхи удаляешь Ты каждый день, каждый день. Осанна, Осанна, верный Господь, спасаешь нас. Господь, пусть Твоя воля, она будет в нашей жизни. Пусть Твоя воля, она будет на земле, так же, как и на небесах. Amen. We praise you, Lord. We proclaim your will on the earth like on the sky, like on the heaven. We praise you, Lord. You are worthy. Praise you, Jesus. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Скажи, я все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Амен. Знаю, я все пройду, Ты даешь силу мне, ничего нет невозможного.
верить тебе. Ничего нет невозможного. Нет, не хочу жить видимым. Скажи. Нет, не хочу жить чувствами. И если упал я, ты со мной. Я знаю, тебе подвластно все. С тобой знаю, я все смогу. Знаю, я все пройду. Ты даешь силы мне. Ничего нет невозможного. С тобой видеть глаза начнут. Узы греха падут. Будем верить тебе. Ничего нет невозможного. С тобой знаю, я все смогу. Знаю, я все пройду. Ты даешь силы мне. Ничего нет невозможного. С тобой видеть глаза начнут. Узы греха падут. Буду верить тебе. Ничего нет невозможного. Верю я в тебя. Верю я в тебя. I believe in you. I believe in you. I believe, Jesus. I believe in you. I believe in you. I believe in you, Jesus, Jesus. Аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Господь. Аллилуйя, слава тебе, Иисус. Мы поклоняемся тебе, наш Бог, наш Царь. Слава тебе. Ты прекрасен, Бог. You are so amazing, Lord. We praise you. We praise you, Jesus. I've seen about your love and all you do, Lord. You are so amazing. You are so amazing. You brought your love on us and showed your real love. You are so amazing. You are good and you're so
совершенно все тебе, мой Бог, все тебе прекрасно. Всемогущий Бог, который создал все, я восхищаюсь тем, как Ты, Господь, прекрасен. Все горы и моря поют Тебе сейчас, ведь Ты прекрасен, Бог, Ты, Господь, чудесен, Ты благой, и нет таких, как Ты. Совершенно все в Тебе, мой Бог. Ты благой, и нет таких, как Ты. Совершенно все в Тебе, мой Бог. Все в Тебе прекрасно. Всемогущий, верный, мой изначальник Ты, создал все звезды и вселенную. Ты полон красоты, Ты совершенный Папа, близко Ты к нам всегда, и в то же время, Бог, Ты царь царей, все в Твоих руках. Ты всемогущий, вечный, мой изначальник Ты, создал все звезды и вселенную. Ты полон красоты, Ты совершенный Папа, близко Ты к нам всегда, и в то же время, Бог, Ты царь царей, все в Твоих руках. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Слава Тебе, Господь Иисус. Благодарим Тебя, Иисус. Ты так прекрасен, Бог. Благодарим Тебя, Иисус. Господь чудесен. Аллилуйя. Амин. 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 Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Аллилуйя. Слава Богу. Амин. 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 Бог благ, и Он прекрасен. Бог чудесен, и Он с нами. Бог чудесен, и Он с нами. Он с тобой, Он со мной, и Он с нами. И прославление большое спасибо, пусть Бог вас благословит. S'il vous plaît, садитесь, пожалуйста. И сегодня
Aujourd'hui, c'est notre frère Martin Lae qui va nous servir aujourd'hui. Si vous avez un brat Martin, vous êtes sur le Vietnam, vous je t'invite. Bon frère Martin, s'il vous plaît, vous êtes avec nous aujourd'hui. On doit slужить, on doit с нами делиться словом. И пусть Бог благословит его, que Dieu vous bénisse. Amen. Amen. S'il vous plaît. Merci, mon frère. Bonjour, peuple de Dieu. Ça va bien ce matin? Добрый день, Церковь Божия. Как дела? On a un beau... Merci. On a un beau dimanche devant nous autres. Merci beaucoup, Seigneur. Écoutez, je me suis surpris ce matin. Je me suis réveillé. J'étais encore en vie. Знаете, сегодня у нас будет хороший день. Я сам себя удивил сегодня. Проснулся, и я очень живой. Encore en santé. И еще здоров. Wow! Wouhou! Merci, Seigneur. Так что слава Богу. C'est des petites choses comme ça qu'il faut apprécier. Такие маленькие вещи нужно ценить, нужно оценивать. Merci aussi à tous ceux qui sont en ligne. Спасибо всем, которые онлайн. J'espère que vous allez bien. Vous êtes bien assis confortablement dans votre divan. Надеюсь, что вы хорошо расположились на ваших диванах. Mais quand on est avec le Seigneur, Но tout когда мы с fonctionne bien Господом, et on est toujours confortable, peu importe où on est. нам всегда удобно, независимо где мы находимся. Merci beaucoup. Avant de commencer, Спасибо. j'aimerais souligner quelque chose d'important. Прежде чем начать, я хочу подчеркнуть одну вещь очень важную. Mesdames, Дорогие женщины, c'est votre fête aujourd'hui. это ваш праздник C'est la сегодня. fête des mères. Это праздник матери. Это день матери. Je pense qu'on vous est tous redevables. Vous comprenez pourquoi? Я уверен, что вы поймете прекрасно, почему мы вам обязаны всем. Merci encore beaucoup du fond du cœur pour tout ce que vous avez fait pour nous. Спасибо большое за все, что вы делаете для нас. Pour tous les petits bobos, pour toutes les pleurs, pour tous les problèmes qu'on a eus lorsqu'on était jeunes. За то, что мы все получили, когда мы были, знаете, когда мы были маленькими, еще родились только. Et encore lorsqu'on est vieux. А тем более, когда мы еще постарели уже. Maman est toujours là. Но мама всегда есть. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup à toutes les mères, que ce soit en ligne, que ce soit ici. Merci beaucoup. Спасибо маме моей, спасибо всем мамам, которые здесь и которые онлайн с нами сейчас. Puisque notre pasteur, celui que vous venez juste de voir, m'a demandé de donner mon témoignage cette semaine. Приз наш пастор, которого вы только что видели, он попросил, чтобы я засвидетельствовал. Je vais essayer aussi, avec ce témoignage, d'amener un petit enseignement qui vient avec ce témoignage. Я, конечно, попробую также вместе с тем свидетельством привести какую-то проповедь, которая сможет как бы поддержать это свидетельство. Mais avant de commencer, si vous voulez bien, on va remettre cette réunion dans les mains de Dieu. Но прежде чем начинать, я думаю, что помолимся, чтобы это собрание было в руке у Господа. Merci Seigneur grand Dieu, Спасибо, Господь. Roi du monde, Papa, Царь царей, Éternel des armées, Господь воин, Christ, Dieu mon Roi, Seigneur Христос, Jésus. Бог мой, Господь Иисус. Seigneur, donne-nous la force, Господь, дай нам силу, donne-nous la sagesse. дай нам мудрость. Et donne-nous, Seigneur, d'avoir le cœur ouvert aujourd'hui pour entendre ce que tu as à nous dire. Чтобы наши сердца были открыты сегодня, чтобы услышать то, что Ты имеешь для нас. Je suis ton humble serviteur, Seigneur Christ. Я Твой простой служитель, Господь. Tu le sais mieux que quiconque, Seigneur. Ты об этом намного лучше знаешь, чем кто-либо. Je ne suis pas grand ou extraordinaire, Я не какой-то великий или какой-то сверхъестественный. mais je sers quelqu'un qui est extraordinaire. Но я служу кому-то, кто сверхъестественный. Merci, Christ, mon Roi. Спасибо, Христос, Царь мой. Et je te remets toutes ces personnes entre tes mains, И я Seigneur. отдаю Тебе всех этих людей в Твои руки, Господи. Ouvre nos oreilles et notre cœur aujourd'hui. Открой наши уши и наши сердца сегодня. C'est en ton nom précieux que je te demande ces choses. И это в Твоем прекрасном имени я прошу эти вещи. Amen. Аминь. Bon, on va commencer par mon témoignage. Vous allez И voir, мы начнем со свидетельством. c'est pas nécessairement quelque chose de classique. Вы видите, это не что такое простое, как обычно. Et je pense que c'est peut-être un peu pour ça que Pasteur Prisque m'a demandé
de vous le donner aujourd'hui. Это потому что приз попросить, чтобы я сегодня засвидетельствовал. Bon, on va remonter quelques années en arrière. А мы немножко пойдем назад, Une trentaine d'années. Oui, ça me fait un peu vieux. где-то 30 лет назад. Конечно, это меня сразу стареет. J'étais étudiant, on venait juste d'arriver au cégep. Я был студентом, и мы только что, я только поступил в Сежеп. On avait toujours un groupe d'amis, on était 4 environ. У нас была такая своя компания, нас было 4. Et on avait comme habitude d'aller à tous les vendredis à l'université. И у нас была такая привычка каждую пятницу сходить в университет. Surtout l'été, vers les 21h, là où la brunante commence à arriver. Особенно лето, где-то в 9 часов вечера, когда уже сумерки приходят. On entrait par un petit passage secret qu'on connaissait. Это было такой тайный тайный вход, который мы знали, и мы туда заходили. Parce que les clôtures étaient barrées. И потому что, конечно, все было закрыто, On allait sur le terrain de football là-bas. и мы приходили на футбольный стадион. C'est entouré d'arbres, donc on était à l'abri des regards intimes. И тот стадион, он был, вокруг стадиона были деревья, поэтому посередине мы были, как бы никто не мог нас заметить. On arrêtait toujours au dépanneur avant d'y aller et bien entendu, on achetait de la bière. И мы всегда проезжали через депанер, и естественно мы всегда брали пиво. Assez pour avoir l'équivalent d'une douzaine chacun. Это было достаточно, чтобы каждому было хоть по 12 бутылок. C'était notre petite habitude. Это была такая наша маленькая привычка. C'est là qu'on discutait jusqu'à la 8e, 9e bière. Это там обычно мы как проводили время, рассуждали. Et les 3 autres ont commencé à déparler. И потом остальные начали говорить. Et ce qui est intéressant, c'est que il y a quelqu'un, je vais l'appeler Mike. То, что самое интересное, был один человек, я его так назову для истории Майк. Et ce Mike, lui, avait été élevé dans une famille baptiste. Этот Майк, он вырос в баптистской семье. Il était dans une famille où tout le monde servait dans l'église et ils allaient à l'église à tous les dimanches. Он был в такой семье, где все служили в церкви, и каждое воскресенье они посещали церковь. Lui-même a servi lorsqu'il était jeune dans des camps chrétiens. Он сам служил, когда еще был молодым в христианских летних лагерях. Il était baptisé, il servait le Seigneur lorsqu'il était plus jeune. Он был крещен, и, конечно, служил Богу, когда еще был молод. Et malheureusement, il est arrivé quelque chose, je ne sais pas exactement quoi, qui a fait qu'il s'est détourné du Seigneur à un moment donné dans sa vie. И, конечно, к великому сожалению, как со временем он отошел от Господа, я не знаю по какой причине. Mais vous savez, je n'ai pas besoin de vous le dire, Но вы знаете, мне не нужно вам рассказать, lorsque quelqu'un prend un petit peu trop d'alcool, когда человек немножко больше начинает пить, habituellement, il dit ce qu'il a dans le fond de son cœur. обычно сердце, язык развязывается, и все, что на сердце, выходит наружу. Et nous, on avait l'occasion d'entendre parler du Seigneur lorsqu'on avait quelques bières déjà de prix. И у нас была всегда возможность услышать о Боге, когда только какое-то количество пива уже выпили, тогда сразу о Боге и начинали больше слушать. Parce que lui ne pouvait plus retenir ce qu'il y avait à l'intérieur. Потому что он уже не мог молчать. То, что было внутри, он просто все выливал. Oui, je sais, ce n'est pas conventionnel. Я понимаю, что это необычно, непривычно. Mais ça fonctionne, je suis ici. Но это работает. Вот я здесь. Amen. Аминь. Et puis, à un moment donné, je suis quelqu'un quand même avec l'esprit assez ouvert. И у меня есть такой человек, открытый человек, и однажды Et je suis curieux. Alors, j'ai dit, écoute, on va aller voir à quoi ça ressemble, ta patente. я любопытный, и однажды ему сказал, послушай, ну давай, пойдем посмотрим, на что вашу эту вещь, на что она похожа. À quoi ça ressemble, cette gang-là? На что она похожа, ваша, так скажем, контора. C'était un peu étrange pour moi, un peu curieux, mais j'ai dit, c'est pas grave, de toute façon, on peut pas rien m'arriver. Но это было немножко необычно для меня. Думаю, ну все равно, пойдем. Et si ça fait pas mon affaire, j'aurais juste besoin de m'en aller, c'est tout. Если мне не понравится, но все, мне ничего не держит, я просто уйду и все. C'est pas très dangereux. Это не так опасно.
Это мне так казалось. Je me suis fait attraper. Но я понимал ça. Merci Seigneur, c'est génial. Спасибо, Господь, это прекрасно. Et j'ai commencé à aller à l'église les dimanches soirs. Я начал посещать церковь по воскресенье вечером. Il y avait 2 services le matin et un le soir. Было 2 собрания утром и 1 собрание вечером. J'étais à Trois-Rivières à ce moment-là. Я тогда жил в Trois-Rivières. Et puis, écoute, j'ai commencé à comprendre des choses. И я начал понимать некоторые вещи. Et ça a commencé à pas faire mon affaire. И то, что я начал понимать, совсем мне перестало нравиться. Оно не нравилось мне. Parce que je comprenais que j'étais peut-être pas si beau, si fin, si intelligent que ça. И я тогда понимал просто, что я не был ни такой красивый, ни такой умный, ни такой хороший для того, что я слышал. Alors j'ai compris que j'étais pécheur et que je ne pouvais pas aller plus loin si je réglais pas ce problème-là. Я понял, что я грешник, и я не мог дальше идти, если этот вопрос не был решен. J'ai commencé à voir ce que Dieu voyait dans le miroir et je n'ai pas trouvé ça beau. И я как-то образом начал видеть через зеркало то, что Бог видел во мне. Alors j'étais inconfortable avec ça tellement qu'à un moment donné, un soir, c'est un mercredi soir, Мне было так неудобно со всем этим, что однажды, это было среда вечером, je me souviens très bien, j'avais des questions, j'étais tout mélangé dans ma tête et dans mon cœur. я помню, у меня было много вопросов, я просто запутался в своей голове. Et j'ai dit au Seigneur, écoute, là, il faut qu'il se passe quelque chose. Я сказал, Господь, честно, сейчас что-то должно произойти. Parce que là, je suis un petit peu tanné. Я уже немножко подуставший. Alors, si tu as quelque chose à dire, dis-moi. Если у тебя есть что мне сказать, лучше скажи мне. Sinon, prends la porte et va-t'en. Если не так, тогда, пожалуйста, оставь меня в покое и уйди. Parce que là, je suis tout mélangé et là, ça ne marche plus. Потому что сейчас я так запутался, что все, так дальше нельзя быть. Ça s'est passé comme ça. Ensuite, la semaine s'est passée. Это я так в среду вечером так сказал, потом ничего не произошло, и в следующей неделе, Le samedi, mon ami me dit, écoute, dimanche, on n'ira pas à l'église pour cette semaine. и мой друг мне сказал, в воскресенье мы в церковь не пойдем эту неделю. Ça faisait mon affaire. Я говорю, вау, супер. Mais à la place, on va aller voir une pièce de théâtre. Он говорит, ну, вместо этого мы пойдем, есть такая театральная постановка. C'est une troupe d'étudiants de différentes églises baptistes qui se promenaient à travers la province. Это была такая театральная группа студентов из разных церквей, которые просто ездили по провинции и показывали эту спектакль. Ils faisaient une petite pièce de théâtre qui s'appelait, si je me souviens bien, Les portes du ciel, les flammes de l'enfer. Это была такая постановка, которая называется на русском языке, такая тоже есть, «Врата рая, пламя ада». Et à ce moment-là, Dieu a répondu à toutes les questions que j'avais mercredi, et ils ont tous répondu dans le même ordre. И тогда, во время спектакля, Бог ответил на все мои вопросы, которые были в среду. И, интересно, Он ответил по порядку, как я их задавал. Alors même moi, qui ne voulais pas trop m'approcher de Dieu, И даже я, который особо не хотел к Богу прийти, j'ai compris que là, il se passait quelque chose qui n'était pas normal. я понял, что что-то происходит, которое ненормально. Mais je voulais quand même pas aller devant lorsqu'il y a eu l'appel. Я, конечно, даже понимая это, я все же не хотел выйти вперед, когда был призыв к покаянию. Et là, j'ai vraiment senti physiquement 2 mains se mettre sur mes épaules. Я тогда почувствовал, именно физически почувствовал, как 2 руки были на моих плечах. Et mettre tellement de pression sur moi. И я чувствовал столько давления от этих рук. Je me suis senti écrasé par une force beaucoup plus grande que moi. Мне как бы придавили с такой силой, которая была выше меня. Et j'étais convaincu que si je ne me levais pas maintenant, j'allais mourir demain. Я тогда имел четкое осознание, что если я сейчас не встану, не пойду, то точно завтра умру. J'ai su plus tard qu'il y avait un verset qui est comme ça. Я в будущем потом узнал, что есть такой стих. À ce moment-là, je ne le savais pas, mais c'est ce que Но j'ai тогда vécu. я не понимал, но это то, что я пережил. Alors, je me suis levé, j'ai été à l'avant, j'ai ramassé ma petite Bible miniature. Тогда я встал, я взял свою маленькую Библию, у меня была, и я вышел вперед. Et c'est comme ça que ma marche chrétienne a commencé. Вот как началась моя христианская жизнь. Merci Seigneur. Спасибо, Господь. Ça, c'est mon témoignage. Это есть мое свидетельство.
Pas très classique, mais quand même assez efficace. Может быть, не очень привычно, но все-таки она существенна. Ce qui est intéressant, c'est que Dieu nous connaît tous personnellement. И то, что интересно, то, что Бог знает нас лично. Il sait tous qui l'on est. Он знает все, кто мы есть, Бог все знает. Merci, mesdames, de nous avoir donné la vie, mais c'est vraiment lui qui nous a créés. Спасибо драгоценным женщинам за то, что вы нам дали жизнь, но вообще сотворил нас сам Господь. Il sait exactement qu'est-ce que ça nous prend pour venir à lui. Он точно знает, что нам нужно, чтобы нам к Нему прийти. Et pour ceux qui savent comment Dieu est efficace, И для тех, которые знают, как Бог на самом деле сильный, Dieu adore prendre une roche et faire plusieurs bonds avec. и Бог, знаете, Он любит брать камни и просто так, как выбрасывать. Lorsque je suis venu au Seigneur de cette façon-là, Когда я пришел к Богу именно таким путем, il en a profité, bien sûr, pour ramener son enfant qui était perdu à lui. Бог, конечно, этим самым Он привез к себе своего заблудшего ребенка. Là, je suis en train de parler de Mike, celui qui me parlait de l'Évangile lorsqu'il avait un peu trop bu. Конечно, под камнем я тогда говорю как бы образно о Майке, том человек, через который я пришел к Богу. Lui aussi, il l'a ramené dans son troupeau. Таким же образом Бог и его тоже к себе привел. Une pierre, on attrape deux personnes. Одним камнем он двоих смог поймать. Wow! Wow! Je vais vous faire un petit enseignement maintenant par rapport à ce qui m'est arrivé. Я немножко поделюсь с вами словом, исходя из того, что со мной произошло. Si vous me permettez, je vais prendre mes notes. Конечно, если позволите, я возьму свои записи. Merci. Спасибо. Premièrement, Во-первых, Dieu peut faire des miracles avec de petites choses. Бог может делать чудеса с маленькими вещами. On s'entend, jamais personne n'aurait pensé que dans cette situation-là, il aurait pu se passer quelque chose de bon. Конечно, мы с тобой согласимся, что в такой ситуации, когда он был там пьяный, он говорит Слово Божье, когда будучи пьян, никто не мог ожидать что-то хорошее. La première chose, Самое первое, c'est qu'il faut se rendre disponible. это нам нужно быть готовым, нужно быть расположенными, открытыми. La deuxième, c'est que Dieu est au contrôle. А второе, это то, что Бог контролирует все. Se rendre disponible. Быть открытым. Merci, mon frère. C'est pratique d'avoir des frères et des amis, hein? Это прекрасно иметь друзей, это хорошо. Merci pour ton service. Спасибо за твое служение. C'est un peu ce qu'on fait pour Dieu. On lui rend service ici. Это то, что мы делаем для Бога, фактически мы служим. C'est un peu ce que je fais ce matin. Je suis le premier surpris à être ici ce matin. Это то, что я сейчас делаю. Я из всех нас, я самый первый удивлен, что я тут делаю. Vous savez qu'en Prisque m'a demandé de venir ici. Вы знаете, когда Приска меня просил прийти сюда, J'ai dit OK. я сказал да. Et après que j'ai raccroché le téléphone, И после того, как я положил трубку, j'ai dit oh mon Dieu, qu'est-ce que j'ai dit? я сказал, Господи, что я натворил? Je savais pourquoi j'avais dit oui. Parce que j'ai confiance plus en Dieu qu'en moi. Я знал, почему я говорил да, потому что я больше доверяюсь Богу, чем самому себе. Mais c'est sûr que je suis pas confortable ici parce que j'ai jamais fait ça. Понятно, что мне немножко неудобно, потому что я никогда не проповедовал. Mais c'est pas ça qui est important. Но это не то, что самое важное. Ce qui est important, c'est de se rendre disponible. Важно это быть открытым, быть готовым. C'est ça qui est important. Это то, что важно. Dieu peut faire n'importe quoi avec vous, Бог может делать все, что угодно с вами. même avec les petites choses. Даже с маленькими вещами. C'est ça qui est important. Это то, что важно. Et c'est ça que je vais essayer de dire aujourd'hui. Это то, что я попробую рассказать сегодня. Premièrement, se rendre disponible. Deuxièmement, Dieu est au contrôle. Прежде всего, быть открытыми, готовыми. И во второй, Бог контролирует все. Bien sûr, Mike ne savait peut-être pas ce qu'il faisait à ce moment-là. Конечно, Майк, тот друг, он, конечно, не понимал то, что он делал в то время. Mais il était quand même là où ce que Dieu voulait qu'il soit. Но все же он был там, где Бог хотел, чтобы он был в то время. Il aurait pu quand même décider de faire d'autres choses, mais il a laissé ce qui était à l'intérieur sortir.
On конечно мог говорить что угодно, но он позволил, что то, что было внутри него, вышло наружу. Il avait déjà l'Esprit de Dieu, il était déjà sauvé. Он имеет Дух Бога, он был спасен. Alors j'ai l'impression que l'Esprit l'a forcé un peu. И мне кажется, что этот Дух его просто заставил. Mais il était disponible, il était là. Но он был здесь, он был там, тогда он был готов. Et étant donné que Dieu est en contrôle, Так как Бог все контролирует, il a pris ça, il l'a fait fleurir, des fruits. и он взял это, и это оно расцвело. Si on peut lire dans Jean 15, Если мы можем прочесть в Евангелии от Иоанна 15 главу, le chapitre 15, le verset 14 à 16. стихи с 14 по 16. Pour ceux qui connaissent bien leur Bible, c'est à propos du cep et des serments. И для тех, которые хорошо знают свою Библию, это по поводу винограда и винограда. Je vais vous le lire. Я прочту. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Je ne vous appelle plus serviteur, parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Mais je vous ai appelé amis, parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi. Je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit, et que votre fruit demeure, afin que vous demandez au Père en mon nom, et il vous le donne. Иоанна 15 главу с 14 по 16 стих. Вы, друзья мои, если исполняете то, что я заповедую вам, я уже не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает господин его, но я назвал вас друзьями, потому что сказал вам все, что слышал от Отца моего. Не вы меня избрали, а я вас избрал и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал, дабы, чего не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам. Dans le verset 16, В стихе 16 c'est écrit, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi. написано, не вы меня избрали, а я вас избрал. Je ne pouvais pas choisir Dieu à ce moment-là, je ne le connaissais pas. Я не мог выбрать Бога в то время, потому что я Его не знал. Mais Dieu m'a choisi moi. Но Бог меня избрал. Pourquoi? Parce que j'étais plus de service. Почему? Ну, потому что я, наверное, много знал. Parce que j'avais plus de talent ou plus intelligent qu'un autre. Потому что я был самый умный, я был такой талантливый. Et ceux qui me connaissent vont dire non. И те, которые меня знают, скажут, ой, упаси. Non, bien sûr que non. Il m'a choisi Нет, dans son конечно amour. нет. Он меня избрал из-за Его любви. Mais je suis content que ce soit lui qui m'ait choisi. Но я рад, что именно Он меня избрал. Il sait ce que je suis capable de faire. Он знает, на что я способен. Et pourtant, ça ne dérange pas de venir travailler avec moi, que je travaille avec lui. И даже зная, на что я способен, в кавычках не способен, это не мешает ему работать со мной или же взять меня, чтобы я для него работал. Parce qu'il sait très bien que le résultat des fruits, ce n'est pas dans mon contrôle, mais dans le sien. Потому что то, что важно, именно результат, именно плод, не зависит от меня, от него зависит. Peu importe mon niveau, peu importe mes compétences. Независимо от моего уровня, независимо от моих знаний. C'est lui qui est compétent. Именно он компетентен. C'est lui qui sait où il s'en va. Именно он знает все, как должно быть. C'est lui qui est en contrôle. Именно он все контролирует. Vous pouvez faire quelque chose que vous pensez que jamais ça va réussir. Вы можете что-то делать, которое вы думаете, что никогда это не получится. Je ne pense pas que quelqu'un aurait pu, dans cette situation-là que je viens de vous conter, comprendre ce qui allait se passer. Я думаю, что никто бы не ожидал то, что как все потом произошло. Mais pourtant, Dieu est au contrôle. Но Бог все контролирует. C'est très important. Это очень важно. Toujours dans le verset 16.
Продолжаем в стихе 16. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi. Не Et вы меня je vous избрали. ai établi, Не вы меня избрали, а я вас избрал. И поставил вас, afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. чтобы вы шли и приносили плод. Dieu nous demande de porter du fruit. Бог просит, чтобы мы приносили плод. Dans le verset 14, il nous dit aussi, В стихе 14 написано: vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. вы мои друзья, если вы делаете то, что я прошу вас. Oui, c'est vrai, Dieu a des instructions et il a des commandements. Конечно, у Бога есть какие-то повеления, есть какие-то желания. Nous le voyons bien dans l'Ancien Testament, Мы это видим в Новом Завете, в Старом Завете. avec toutes les instructions qu'il a données à Moïse. Если мы видим все эти постановления, которые Он дал Моисею. Et comme vous le savez bien, nous sommes sous la grâce maintenant. И как вы знаете прекрасно, мы сейчас во время благодати. Qu'est-ce que ça veut dire? Что Que это l'ancien означает? est passé? Что древнее прошло. Est-ce que ça veut dire que les instructions de Dieu ne sont plus bonnes? Означает ли это, что все повеления Божьи, они теперь не действительны? Non, bien sûr. Нет, никак. Mais Dieu les résume très bien dans le Nouveau Testament. Но Бог все Его заповеди или инструкции, Он все это хорошо характеризует в Новом Завете. Il parle de deux choses. Он говорит о двух вещах. Aime ton Dieu de tout ton cœur, de toute ta force, de toute ta pensée. Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем, всем разумом и всей силой. Aime ton prochain comme toi-même. И возлюби ближнего твоего, как самого себя. On lit ici, vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Мы читаем здесь, что вы мои друзья, если вы делаете то, что я вам повелел делать. Quel est ce commandement? Что за заповедь? On est dans l'évangile de Jean, chapitre 15. Мы в Евангелии от Иоанна 15 главу. Tout ce qui s'est passé avant le verset 14, c'est le cep et les serments. И все, что было выше, это притча о винограднике и о виноградаре. Pour ceux qui ne connaissent pas cette histoire, c'est Dieu qui dit « Je suis le cep et vous les serments ». И если для тех, которые не знают эту притчу, это Бог говорит, что я виноградар, а вы ветви. Je vais changer les mots si vous me le permettez mieux pour qu'on se comprenne bien. Я поменяю слова, если, конечно, вы позволите, для того, чтобы для лучшего понимания. Dieu, c'est un arbre et nous, les branches. Бог, Он дерево, а мы ветви. La branche ne peut pas porter de fruits si elle est par terre. Ветви не могут принести плод, если оно не привито к основному стволу. Elle ne porte du fruit que si elle est attachée à l'arbre. Они приносят плоды только когда они привиты, когда они на стволе. Même si elle le voudrait, elle n'est pas capable. Даже если она хотела, ну, не может. Le sang qui lui permet de vivre, c'est la sève. Сок, который питает, живительный сок, который в нем есть, исходит именно от ствола. Cette sève-là est à l'intérieur de l'arbre. Этот живительный сок находится внутри деревья. Si vous êtes attaché à l'arbre, cette sève-là, ce sang-là va couler en vous. Когда вы привиты, хорошо находитесь на дереве, тогда этот живительный сок, он и до вас протекает. Si vous n'êtes pas attaché à l'arbre, il n'y aurait pas de sève en vous. Если вы отсечены, тогда вы не получаете живительный сок. Ce qui fait grandir les fruits, c'est la sève. То, что позволяет плодам вырасти, именно этот живительный сок. Donc, si je comprends bien, Значит, если я хорошо понимаю, ce qui fait les fruits, c'est la sève. то, что приносит плоды, это именно живительный сок. C'est la vitamine, c'est les nutriments, c'est tout ce qui passe par la sève, le sang. Это эти витамины, это питание, которое переходит через именно этот сок, который протекает внутри. Tout ce qui est essentiel pour faire pousser un fruit. Все, что необходимо для того, чтобы плод или же фрукты они появились. En fait, la branche n'est juste qu'un canal pour faire passer la vie. И таким образом, ветвь это лишь канал для того, чтобы позволить жизнь протекать от ствола до фруктов. La vie qui est à l'intérieur de l'arbre. Жизнь, которая внутри деревьев, внутри ствола.
Donc les fruits sont directement reliés à l'arbre. Значит, другими словами, фрукты не постоянно зависят от дерева. Des bons fruits, c'est parce qu'il y a une bonne sève, un bon arbre. Хорошие фрукты, это потому что дерево хорошее. C'est donc l'arbre qui est responsable des fruits, pas la branche. Другими словами, именно ствол, именно дерево, ствол ответственен за плоды, а не ветви. Chers frères et sœurs, c'est Dieu qui est responsable de vos fruits. Дорогие братья и сестры, именно Бог ответственен за плод, который вы приносите. Comprenez-moi bien. Поймите меня правильно. Je ne suis pas en train de dire que vous n'êtes pas responsable Я не говорю, что вы совсем ни за что не отвечаете. et que vous ne devez pas l'être. Что вы не обязаны быть ответственными. Au contraire, Наоборот. Dieu est responsable de votre salut. Бог ответственен за ваше спасение. Romains nous indique qu'il n'y a pas une seule personne qui veut s'approcher de Dieu. В послании к Римлянам написано, что никто из людей не мог бы к Богу приблизиться. Notre nature est pécheresse. Потому что наша сущность, она греховная On est натура. contre Dieu Мы против Бога. avant que Dieu vienne nous chercher. Прежде нежели Бог нас к себе зовет. Ce n'est donc pas nous qui se dirigeons vers Dieu. На самом деле не мы идем к Богу, C'est Dieu qui se dirige vers nous. это Бог идет к нам. C'est lui qui vient nous chercher. Это Он приходит за нами. Même si j'essayais de me cacher dans un petit bois, Даже если я пытался спрятаться где-то под каким-то бруском дерева, il m'a vu quand même. Он, конечно, меня увидел. Il dit, écoute, je t'ai fait brebis, Он сказал, смотри, я же тебя. mais tu n'agis pas comme brebis parce que tu n'as pas encore entendu ma voix. Я тебя сотворил, но ты еще не действуешь как овцу. Почему? Потому что ты еще не услышал мой голос. Maintenant, c'est le temps, je vais venir te chercher. Entends ma voix. Пришло время, я сейчас за тобой приду. Dieu est responsable du salut. Бог ответственен за спасение. Vous êtes responsable de votre marche. Но вы ответственны за то, как вы ходите с Богом. C'est un bon deal. Хорошее дело, C'est un bon contrat. хороший договор. Il n'y aurait pas eu de vie s'il n'y aurait pas eu d'arbre. Знаете, не было бы жизни, если бы не было ствола. Dieu vous donne la vie. Бог дает вам жизнь. Il vous demande juste de l'utiliser. Он просто просит, чтобы мы жили правильно. Et on pourrait s'en tenir là. Мы могли бы на это остановиться. Ça serait correct, ça serait juste. Это было бы правильно и как положено. Chacun son rôle. Il y en a un qui sauve, il y en a un qui marche. У каждого свой роль. Кто-то один спасает, а другой просто живет. Mais même encore là, je pense que Dieu triche un peu. Но даже здесь, мне кажется, что Бог, он так что химичит. Parce qu'il ne donne pas pleine responsabilité, il nous aide un petit peu. Потому что Он не дает нам полную ответственность. Он нам немножко помогает. C'est vrai. Это правда. Lorsque, si je me souviens bien, Matthieu 11, 30. В Евангелии от Матфея, 11 главу, стихе 30, Il dit quelque chose que la plupart des chrétiens connaissent. он говорит такую вещь, которую основные часть верующих знают. Mon joug est doux et mon fardeau léger. Он говорит такие слова. Ибо иго мое благо, и бремя мое легко. Vous savez ce qu'est un joug? Вы знаете, что такое иго? Les espèces de gros trucs qu'on met par-dessus le cou des bœufs pour leur permettre de tirer les machines agricoles. Это специальное снаряжение, которое одевают на шею у быков, для того, чтобы они могли тянуть плуг и все остальное. Une espèce de harnais pour les mettre au travail. Это специальное снаряжение сделано, чтобы они могли работать. Et lorsqu'il dit que son joug est doux И когда он говорит, что иго мое благо, et que le fardeau qu'il nous donne est léger, и бремя, или же ответственность, которую нам дает, оно легко, ce n'est pas parce qu'il n'y a pas beaucoup de choses à faire. это не потому, что нам нечего делать. S'il dit ça, c'est parce qu'il nous aide à les faire. Или же потому, что мало делать. Нет, наоборот, потому что он знает, что он помогает нам это делать. C'est pour ça que c'est léger. Поэтому это легко. Vous savez, la plupart du temps, il y a deux bœufs
Знаете, в основном есть два быка. Avec la machine qui est juste à l'arrière. И сзади есть как плуг, там в старые времена, да. Vous êtes donc jamais seul, il est à côté de vous. Значит, вы никогда не одни, потому что он всегда рядом с вами. En plus de remplir son rôle, Вдобавок к тому, что он делает свою часть, il vous aide à remplir le vôtre. он также вам помогает делать и вашу часть. Wow. Вау. Donc, ma responsabilité, Значит, моя c'est ma marche. ответственность – это то, что я должен делать. Это мое хождение перед ним. Et même dans ma marche, il vient m'aider. И даже в моем хождении он и там мне помогает. Dans Éphésiens 2:10, В Ефесянам 2:10, послание Ефесянам 2:10, on peut lire мы можем прочитать: ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres, que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. Ибо он сотворил нас на добрые дела, которые он предназначил нам исполнять. Wow, par mémoire, c'est excellent. Merci, Prisque. Qu'est-ce que ça veut dire? Les œuvres que Dieu a préparées d'avance. Что это означает? Дела, которые Бог заранее приготовил. Wow. En plus de nous aider, Кроме того, что он нам помогает, il a déjà préparé le terrain avant qu'on arrive. он уже все приготовил, прежде нежели мы пришли. Il commence à faire pas mal de choses. Я смотрю, что он намного больше и больше делает уже. Dans le fond, qu'est-ce qu'il nous demande? На самом деле, что он от нас ожидает? Il nous demande d'être là. Он просто просит, чтобы мы были готовы. Là où il nous demande d'être. Он хочет, чтобы мы были там, где он хочет нас видеть. Il nous demande d'être disponible. И он желает, чтобы мы были расположенными, открытыми. Pourquoi je suis venu ici ce matin? Почему я пришел сюда сегодня? Parce qu'on me l'a demandé. Потому что меня просили. J'ai été disponible. Я был расположен, я был готов. Pas parce que je suis confortable là-dedans. Это не потому, что мне уютно. Parce que Dieu voulait que je sois ici, c'est tout. Потому что Бог хотел, чтобы я был здесь, и все. Je sais que Dieu va prendre ce que je vais faire, il va faire fructifier ces fruits. Я знаю, что Бог возьмет то, что я сделаю, и Он приумножит. Peu importe de ce que je pense de mes performances maintenant. Независимо, что я думаю о себе сейчас. Je sais que Dieu va se servir de ça. Но я знаю, что Бог возьмет то незначимое, из моих способностей, которые есть, то незначимое, Он возьмет это, и он им воспользуется. Pour parler à quelqu'un. Чтобы проговорить к кому-либо здесь. Au début, à l'église, В начале в церкви je me demandais qu'est-ce que j'allais faire. я себе задал вопрос, что я буду делать? Seigneur, qu'est-ce que je peux faire pour l'église? Господь, что я могу делать для церкви? Oui, quand il y a des fêtes, on peut laver la vaisselle. Да, конечно, когда праздник, мы можем мыть посуду, когда еще были. Bien sûr, il y a des petits services comme ça pratiques, mais je voulais avoir quelque chose de plus, quelque chose de spirituel. Я понимаю, это были такие практические вещи, но я хотел что-то больше, что-то духовное. Et j'ai posé les questions longtemps. И я задавал много вопросов. Et j'ai posé les questions très longtemps. И я очень долго спрашивал. Et j'ai pas eu vraiment de réponse. И я не получил никакого ответа. Jusqu'à ce que je comprenne, à un moment donné, До тех пор, пока я однажды понял, qu'il fallait que j'arrête de poser la question. что мне не нужно задавать вопросы, лишние вопросы. Qu'il fallait que j'aille à l'église et que je regarde avec mes yeux. Мне просто нужно было прийти в церковь и своими глазами физическими посмотреть. Et lorsque j'entends quelqu'un qui dit j'ai besoin, И когда я услышу, кто-то говорит, что мне есть какая-то нужда, être là et être disponible. значит, надо быть там и быть готов. Vous savez, le service de Dieu, c'est pas sorcier. Знаете, служение Богу – это не магия. C'est pas compliqué. Это не сложно. Si Dieu a un appel pour vous, il va vous le dire. Если у Бога есть призвание для вас, Он вам это откроет. Je suis sûr qu'il a été voir Prisque pour lui dire, écoute Prisque, j'ai quelque chose pour toi. Я уверен, что Он пошел к Приску и сказал: Приск, у меня есть что-то для тебя. Ça m'a pris 2 jours de me préparer, même si c'est petit. Это мне заняло 2 дня, чтобы готовиться, даже если это маленькое.
J'étais nerveux, je ne savais pas exactement qu'est-ce que je faisais. Я нервничал, потому что я не понимал, что я делаю. Et Prisque fait ça toutes les semaines. Но Приска это делает каждую неделю. Il surveille le ministère des Enfants, Он следит за служением детей, il surveille les finances. смотрит за финансами. Et je suis sûr qu'il reçoit des appels toute la semaine. Я уверен, что он получает звонки каждую неделю. В течение всего недели. Wow, comment on peut faire ça si on n'a pas d'appel? И как это можно делать, если ты не призван? C'est quelque chose de particulier. Это что-то очень специальное, специфическое. Mais si Dieu vous demande quelque chose, Но если Бог вас просит что-то, vous pouvez être sûr qu'il a premièrement préparé le terrain. вы можете быть уверены, что Он до этого заранее сначала уже приготовил вам почву. Deuxièmement, il est à côté de vous pour tirer. И во второй, Он рядом с вами, чтобы тащить. Si vous essayez de faire d'autres choses, Если вы пытаетесь сделать что-то другое, selon vos intérêts, исходя из ваших интересов, si ce n'est pas l'endroit où Dieu vous veut, если это не то место, где Бог хочет вас видеть, ça se peut que ce soit dur à tirer. может быть, вам будет очень тяжело. Et ça se peut que les fruits ne soient pas là. И, скорее всего, и плодит. Mais le contraire n'est pas vrai. Но обратно, или же именно обратное, недействительно. Si Dieu vous demande quelque chose et vous êtes là, Если Бог вас просит что-то, и вы там, c'est sûr que les fruits vont être là. вау, точно плоды будут. C'est sûr, Точно, c'est sûr, точно, c'est sûr. точно. Je le dis pas assez fort. Я не очень громко сказал. Soyez disponibles. Будьте готовы, будьте расположены. Dieu ne vous demande pas nécessairement un appel spécial. Бог не пусть обязательно какое-то специальное призвание. Je ne pense pas que sur 40 personnes dans une église, il y a besoin de 39 pasteurs. Я не думаю, что если в церкви 40 человек, ему нужно 39 пасторов. Je pense qu'ils vont se piler ses pieds. Я думаю, что они друг другу затопчат. Je pense que Dieu est un petit peu plus organisé que ça. Я думаю, что Бог намного более организован. Mais il y a besoin de vous en quelque part. Но вы ему нужны где-то. C'est sûr, il est venu vous voir. Я уверен в этом. Он вам уже проговорил. Une autre chose aussi que j'aimerais vous dire par rapport au service. И что одну вещь, которую я хочу вам сказать по поводу служения. Dieu veut faire de ces chaises ou de ces pierres des serviteurs. Бог хочет из этих стульев или из этих камней служителей. On s'entend, le Dieu que je connais a créé l'univers. Давайте договоримся. Бога, которого я знаю, Он сотворил Вселенную. Comme ça. Вот. На мгновение. Il parle et On les говорит. choses se font. Он говорит, и все сбивается. Il est tout-puissant. Он всемогущий. Il peut faire tout le travail qu'il a à faire. Он может делать все, что Он хочет делать. Il n'a pas besoin de moi. Я ему, по большому счету, не нужен. Pas pour faire son travail. Il a besoin de moi parce qu'il m'aime. Я ему не нужен, чтобы быть каким работником. Я ему нужен, потому что он меня любит. Pas pour faire son travail. Не чтобы делать его работу. Il est capable tout seul, c'est un grand garçon. Он может судить, он достаточно сильный. Il a pas mal plus de capacité que moi. У него больше способностей, чем я. Mais il m'aime. Но он любит меня. Pas juste moi, il vous aime aussi. Не только меня, но и вас также. Oui, oui, même toi à la maison, il t'aime aussi. Да, даже ты, который дома, и тебя он любит. Et c'est pour ça qu'il nous demande de faire du service. Вот почему он просит, чтобы мы служили. Les fruits qu'il va donner, Плоды, которые придут, ça c'est votre bénédiction. это ваше благословение. C'est pour vous. Это для вас. C'est un bouquet de fleurs. Это букет цветов. C'est quelque chose qui va rester avec vous. Это что-то, которое с вами останется. C'est quelque chose qui va vous former. Это что-то, которое будет формировать вас. Et c'est surtout quelque chose qui va vous rapprocher de lui. Это особенно, намного важнее понимать, что то, что вас к нему еще раз приблизится. Et ça, c'est important. Это очень важно. C'est la chose la plus importante. Это самое важное. Je vais lire quelque chose avec vous dans Jean 6, 28. Я прочту что-то с вами в Евангелии от Иоанна, 6 главу, стих 28.
Jean 6, 28. Евангелието Йоанна 6 глава, стих 28. Les pharisiens ont été voir Jésus. Фарисеи, они пришли к Иисусу Христу. Ils lui dirent, que devons-nous faire pour faire les œuvres de Dieu? И фарисеи спросили у него, что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Que devons-nous faire pour faire les œuvres de Dieu? Что нам нужно делать, чтобы творить дела Божьи? Les services, les fruits, les trucs qu'il faut faire. Служение, плоды, именно те вещи, именно то, что нужно делать. Qu'est-ce que Jésus répondit? А что же ответил Иисус? Jésus leur répondit, l'œuvre de Dieu, au singulier, l'œuvre de Dieu, c'est que vous croyez en celui qui l'a envoyé. Иисус сказал им в ответ, вот дело Божье, дело именно в единственном числе, чтобы вы веровали в того, кого Он послал. Quelle est l'œuvre de Dieu? Какое именно дело Божье? C'est Jésus-Christ. Это Иисус Христос. On a parti de Jean 15 tantôt avec le cep et les serments. Vous vous souvenez? Мы начали с Евангелия от Иоанна 15 главе, когда мы говорили о винограднике и о ветвях. Avec les branches et avec l'arbre. Когда мы говорили о дереве и о ветвях. Je vous invite à lire dans Jean 15, Я прошу вас прочесть Иоанна 15, versets 4 et 5. 4 и 5 стихи. Jean 15, 4 et 5. Иоанна 15 глава, стихи 4 и 5. Demeurez en moi, et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit, s'il ne demeure attaché au cep, comme la branche ne peut pas porter de fruit, si elle ne demeure pas attachée à l'arbre. Ainsi, vous ne le pouvez pas non plus, si vous ne demeurez pas en moi. Je suis l'arbre. Vous êtes les branches. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Car sans moi, vous ne pouvez pas rien faire. Иоанна 15 глава, 4 и 5 стихи. «Прибудьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плоды само собой, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. Я лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего». Comment est-ce qu'on porte des fruits? Как же мы приносим плод? En étant meilleur que les autres? Это когда мы, наверное, лучше других, En étant compétent? наверное, когда мы очень компетентны, C'est pas ce qui est écrit ici. это не то, что здесь написано. Comment porter du fruit? Как принести плод? En étant attaché à l'arbre. Плод приносится, когда мы находимся на дереве. C'est la seule chose qu'il vous demande. Это все, что Он просит. La seule chose que Jésus-Christ, votre Sauveur, qui vous a donné la vie, vous demande, c'est ça. Единственная вещь, которую ваш Господь Иисус, который вам подарил жизнь, просит, именно это Он просит. Soyez attachés à l'arbre. Будьте на лозе. C'est lui qui donne la vie. Именно Он дает жизнь. C'est avec lui que vous allez porter des fruits. Именно с Ним вы принесете плод. C'est avec lui que ça va bien aller. Именно с Ним все будет хорошо. Comment porter du fruit? Как принести плод? Lorsqu'on demeure en lui. Когда мы в Нем. J'ai commencé tantôt avec le verset 14. On a lu 14 et 16. Я начинал со стихи 14 и 16. Vous vous souvenez ce que le verset 14 dit? Вы помните, что в стихе 14 написано? Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande.
Вы, друзья мои, если исполняете то, что я заповедую вам, Qu'est-ce qu'il nous commande dans Jean 6, 28? а что он нас заповедует? Что он нам заповедовал? Иоанна 6 глава, стихи 28. L'œuvre de Dieu, c'est Jésus-Christ. Дело Божье – это Иисус Христос. On est supposé d'aimer notre Dieu. On doit aimer Dieu. Предполагается, что нам нужно любить Бога Et on doit aimer nos frères. и любить своих братьев. Donc, le commandement ici qui parle en 14, vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Значит, заповедь, которую здесь говорит в 14 стихе, вы мои друзья, если вы исполняете то, что я заповедую вам, Il est juste en train de dire que les 13 autres versets qui sont en arrière, là, другими словами просто говорит, что эти 13 стихи, которые до этого, lorsque je parle de l'arbre et des branches, когда я говорю о дереве и о ветви, ben mon commandement, c'est ça. Je veux que vous demeuriez en moi. моя заповедь это именно та, чтобы вы пребывали во мне. Restez attachés à l'arbre. Будьте на лозе, Soyez là. будьте там, Soyez disponibles. будьте открыты, готовы, расположены. Que ce soit dans vos maisons. Может быть, вы дома. J'ai des enfants, je sais ce que c'est. У меня дети есть, я знаю, что это такое. C'est pas toujours facile. Это не всегда легко. C'est sûr. Et c'est ça la vie. Правда, и это жизнь. Mais Dieu nous demande d'être disponibles. Но Бог хочет, чтобы мы были готовы. Peu importe ce qui arrive avec vos enfants. Независимо, что с вашими детьми происходит, Vous allez être disponibles pour eux autres. вы будете готовы помочь им. Même si on fait exactement le contraire, Даже если они сделали именно в точности обратно то, что вы хотели, et même si ça fait la 15e fois qu'ils le font. даже если это уже 15 раз они то же самое делают. Oui, bien sûr, il va sûrement y avoir de la discipline, Конечно, будут как-то дисциплинарные меры, mais il va surtout y avoir beaucoup d'amour. но, скорее всего, будет намного больше любви. Et vous allez être là pour eux autres. И вы будете там ради них, за них. Comme nos mères ont été là pour nous. Как наши матери, они были для нас. Ce qui est important, c'est d'être disponible. То, что важно, чтобы вы всегда были открыты, готовы. Est-ce que vous êtes disponible lorsque Dieu vous demande de vous battre pour votre foi dans votre milieu de travail? Готовы ли вы, когда Бог просит вас, чтобы вы сражались за свою веру на том месте, где вы работаете? Est-ce que vous êtes disponible quand il y a un jeune à l'école qui vous pose des questions sur votre foi? Если вы готовы ли вы отвечать, когда какой-то молодой человек в школе у вас спрашивает, когда задает вопросы по поводу вашей веры? Souvent, on n'est pas préparé pour ce genre de choses-là, Обычно мы готовы к таким вещам, mais Dieu, lui, il l'est. но Бог там, где Он есть, On l'a lu ici. Dieu вы читали, prépare les choses à l'avance. Бог заранее готовит вещи. Il ne vous demande pas de bien parler. Он не просит, чтобы мы хорошо говорили. Il ne vous demande pas de bien le faire. Он не просит, чтобы мы это хорошо делали. Bien sûr, il faut bien le faire. Конечно, нужно это. Нужно хорошо делать дело Божье. Mais c'est lui qui va faire les fruits. Но плоды именно Он даст. C'est lui qui va être responsable des résultats. Именно Он ответственен за результат. Une dernière chose Последнее, avant de céder le micro. прежде чем я закончу. Quand je suis venu ici au ministère pour enfants, Когда я сюда пришел и в служении для детей, la responsable ici du ministère pour enfants a dit, écoute, on a besoin. человек, который отвечает за это служение детям, она мне сказала, что у нас нужда. Je ne sais pas si je suis bon pour les enfants, mais j'ai du temps. Je suis disponible. Я сказал, я не знаю вообще, гожусь ли я в этом служении, но время есть. Dieu m'a formé. Бог готовил меня. Il reste encore beaucoup de choses à faire. Конечно, еще много у Бога доработать со мной. Mais c'est pas grave, je suis là. Но это ничего страшного, я здесь. Et j'ai appris quelque chose de très important dans ce ministère. И я очень важную вещь научился в этом служении. Lorsqu'on faisait le Zoom avec les enfants, on a eu un certain dimanche très difficile. Когда мы проводили служение через Zoom с детьми, вы помните то время,
однажды было очень трудное служение в воскресенье. Beaucoup de problèmes avec les ordinateurs, beaucoup de problèmes avec tout ce qu'on avait préparé, malgré que ça faisait vraiment longtemps qu'on se préparait. Было столько проблем и с компьютерами, и с программой, с нашей подготовкой, хотя мы очень много времени потратили на подготовку. J'étais tellement découragé, j'avais hâte que ça termine. Я настолько был расстроенным, я хотел же побыстрее бы это закончилось служение сегодня. Après que ce soit fini, je me suis entretenu avec ma femme parce qu'on le fait ensemble. И когда служение закончилось, я потом начал со своей женой разговаривать, потому что мы с ней проводим служение вместе. On était tous les deux d'accord sur un point. Мы оба были согласны в одном. Catastrophe. Катастрофа. C'était épouvantable. Ужасно. Ça faisait pas. Это было просто ужаснейшим образом. Et il y a un parent qui nous a appelés environ 1 heure après И говорит, спустя час один из родителей нам позвонил. pour nous donner des compliments. Чтобы сказать, вау, он просто сказал, как классно все было сегодня. Je ne comprenais rien. Я ничего не понимал. Et là, Dieu m'a ouvert les yeux. И тогда Бог мне открыл глаза. Et c'est un peu pour ça que je parle de ça aujourd'hui. Именно из-за этого я сегодня говорю на эту тему. Dieu me dit, je suis responsable des fruits. Бог мне четко сказал, я ответственен за плоды. Je suis au contrôle. Я контролирую. Wow. Вау. Peu importe ce que tu vas faire. Независимо, что ты будешь делать. Si tu es là, si tu veux, si tu te prépares, si tu veux faire les choses pour moi, parce que tu as le cœur pour moi, parce que tu es attaché à moi. Если ты здесь, ты готов, ты готовишься, ты хочешь, ты от сердца, у тебя желание что-то делать для меня, потому что я вижу в твоем сердце есть желание для меня что-то делать. Ne t'inquiète pas de ce que ta main va faire. Не беспокойся о том, что будет для твоей руки. Moi, je vais m'arranger avec ça. Я об этом позабочусь. C'est ça qui est important de comprendre aujourd'hui. Это то, что важно, чтобы мы поняли сегодня. La seule chose que Dieu vous demande, Единственное, что Бог просит у вас, demeurez en lui, soyez disponibles. пребывайте в нем, будьте открыты, будьте готовы. Tout le reste va se faire tout seul. Все остальное, оно будет делаться само собой. Ça conclut mon témoignage. Таким образом, я завершаю мое свидетельство. Je veux juste vous souligner que si jamais vous voulez rentrer au service dans une église, Я просто хочу вам сказать, что если вы хотите войти в служение в какой-то церкви, c'est bien de se poser la question à savoir qu'est-ce qu'on peut faire, c'est quoi nos talents. конечно, это хорошо, задавать себе вопросы, что я могу делать, какие мои способности. Bien sûr, mais si on ne le sait pas, demandez autour de vous. Конечно, но если вы не знаете, не обнаруживаете, просите вокруг вас, вокруг себя. Demandez où sont les endroits où on peut servir. Спрашивайте, где есть нужда, где я могу быть полезным, где я могу служить. Et commencez à servir, c'est tout. И начинайте служить там, и все. Pas pour lui, il n'y a pas besoin. Не для него, ему это не нужно. C'est pour vous. Это для вас самых. Pour que vous vous rapprochiez de lui, pour que vous demeuriez en lui. Чтобы вам приблизиться к нему, чтобы вам пребывать в нем. Je peux vous le garantir, Dieu va vous former. Я могу вам гарантировать, Бог Et будет вас ça, c'est готовить. fantastique. N'ayez pas peur И это потрясающе. Не бойтесь. du service. Не бойтесь служения. Servez. Служите. Les fruits vont suivre. Плоды придут. Amen. Аминь. Est-ce que tu veux que je prie pour les offrandes? Oui? Excellent. Bien sûr, cette petite église, les téléphones cellulaires, les vidéos, ça ne marche pas avec de l'eau. Конечно, это маленькая церковь, эти видео, то, что мы видим, как камеры, все остальное, это не на воде. C'est pour toutes les installations qu'on a ici. C'est pour essayer de rendre service à ceux qui en ont besoin. А все, что мы имеем здесь, все, что окружает нас в этом помещении, во всем здании, это для того, чтобы было удобно нам служить. C'est pour permettre ce qu'on fait aujourd'hui. Это для того, чтобы позволить иметь то, что мы сейчас делаем.
permettre l'enseignement, Позволь, чтобы было учение. permettre à la parole de se propager. Позволь, чтобы Слово Божье могло проповедоваться. Et c'est aussi une façon de répandre des fruits. Это также одно из путей, как мы можем приносить плоды. C'est encore plus facile que de servir. Это еще намного легче, нежели служить. Hein, comme un semeur, là. Ты как сеятель. Идешь, сеешь, бросаешь, выкидываешь, сеешь. C'est Dieu qui fait pousser les fruits, non? Это Бог же дает рост. Prenez pas le temps de les enterrer ou de mettre de l'eau dessus. Не надо брать время, чтобы там поливать и так далее. C'est pas bon pour le papier, de toute façon. Это не хорошо для бумаги. Mais ça va pousser. Это будет расти. Dieu va faire des fruits avec ça. Бог дает плоды с ними. Que ce soit avec la petite boîte, je peux l'amener en avant. Constantine, tu peux faire ça? Merci beaucoup, mon frère. Que ce soit dans notre petite boîte ici, que ce soit en ligne. Это может быть в нашем, так скажем, корзине здесь или онлайн через Интерак. Oui, Interact, sur le logo Montréal. C'est un privilège d'appartenir à Dieu. Это привилегия, что мы принадлежим Богу. C'est un privilège d'entendre sa parole. Это привилегия слышать Его Слово. C'est un privilège de pouvoir rentrer dans son service. Это привилегия быть в Его служении. Pour notre bénédiction et la bénédiction de tous nos frères. Это благословение для нас, для всех наших братьев и сестер. Merci mes frères, portez-vous bien et ayez une bonne semaine. Спасибо, дорогие братья. Будьте здоровы. Пусть Бог вас благословит. Amen. Аминь. Слава Богу! Аллилуйя! Аллилуйя! Alléluia. Слава Богу! Gloire à Dieu. Слава Богу! Слава Богу! Gloire, gloire. Бог благ. Аминь. Dieu est bon, Amen. И на самом деле большое спасибо наш брат Мартин Merci beaucoup, frère Martin, за это слово. pour cette parole. Знаете, очень четкое слово. Vous savez, c'est une parole très précise. Мне очень понравилось. Moi, j'ai vraiment beaucoup aimé. Потому что это дает мне еще желание служить. Parce que ça me donne vraiment le goût de servir encore plus. Но она мне больше понравилась, Mais j'ai aimé plus потому что как бы я должен делать то, что я должен делать. За результаты не отвечаю. parce que dans le fond, moi, je dois faire ce que je dois faire et je me préoccupe pas des résultats. Конечно, результаты мне нравятся. Mais en vrai, j'aime des résultats. Но кто отвечает за результаты, Mais c'est lui qui est responsable des résultats, не я. c'est pas moi. Но Бог дает мне возможность радоваться, то есть держать эти плоды. Mais Dieu me donne la chance d'être heureux et de tenir ses fruits. Аминь. Amen. Это очень важно. C'est vraiment important. Поэтому большое спасибо, брат, пусть Бог благословит тебя. Alors, merci beaucoup, frère. Que Dieu te bénisse. Братья, Руслан и Вова, все, двигайте, пожалуйста, вперед. Ruslan et Vova, passez à l'avant. Мы будем молиться за наших сестер. On va prier maintenant pour nos sœurs. Пожалуйста, встаньте все, пожалуйста, все. Tous les frères, Леш, Алексей, подходи, пожалуйста. Братья, подходите сюда. Мартин, tu peux aussi venir. Alors, tous les frères, passez à l'avant. Adam, viens mon frère. Ouais, on va prier pour nos sœurs. Nous allons prier pour nous. Дорогой Господь, спасибо Тебе за всех наших сестер, Toutes nos sœurs, за всех, кто, Господь, полагал души свои за нас, когда растил нас, pour tous ceux qui ont donné leur âme quand ils nous. за всех, Господь, кто еще не в браке и которые будут, Господь, на месте матерей. Et merci pour tous ceux qui ne sont pas encore mariés, qui vont être à la place des mères. Благослови каждую, Господь, сестру, каждую мать. Dieu bénit chaque sœur, bénit chaque mère. Пусть Твоя любовь, Господь, Puisse ton amour, пусть Твоя, Господь, радость puisse Dieu, ta joie, пребывает в их сердцах. soit dans leur cœur.
Мы благодарим Тебя, Господь, что они этот труд, тяжелый труд, Господь, делали и делают, Господь, ради нас всех. Dieu, on te remercie pour les efforts qu'ils ont fait et qu'ils font pour nous. Иисус, Ты видишь каждую мать, Господь, Ты видишь каждую, кто сделал это прекрасное, Господь, прекрасное дело. Jésus, tu vois chaque mère qui a fait ces merveilleuses choses. Укрепи их. Fortifie-les. Сам, Господь, наполни их еще больше. Dieu, remplis-les encore plus. Пусть еще больше, Господь, придет благословение, благодати в их судьбы, в их жизни. Puisse-qu'il ait plus de bénédictions dans leur vie. Пусть в семьях всегда будет уют, покой, достаток. Puisse que dans leur famille ait du calme, de la paix. Пусть будет общение, Господь, Твоей любви в каждом брате, который стоит рядом. Puisse qu'il y ait beaucoup d'amour dans chaque frère qui est à côté d'elle. Пусть еще больше будет заботы со стороны мужей, со стороны, Господь, братьев. Puisse que les frères s'occupent plus d'elle et les maris aussi. Пусть дети ценят, Господь, этот труд. Puisque les enfants se préoccupent plus et valorent leurs efforts. Вложи еще больше любви, Господь, в наших детей по отношению к матерям, по отношению к женам, по отношению к сестрам. Remplis, Dieu, plus les enfants, plus d'amour pour leur mère, pour les sœurs. И благодарим Тебя за каждую, Господь, кто совершает этот подвиг в семье. Et Dieu bénit chacune qui fait ses efforts dans la famille. Будь прославлен, Господь. Sois béni, Dieu. Будь вознесен, Иисус. Sois élevé, Jésus. Ты наш защитник, Ты наш главный муж, мужчина и главный Господь. Dieu, tu es notre protecteur, tu es le plus important homme dans notre vie. Сохрани нас, Garde-nous, благослови. bénis-nous. И мы поздравляем вас, драгоценные сестры, драгоценные принцессы, королевы Божьи. Alors, nos chères sœurs, nos princesses, nos reines de Dieu, on vous bénit. Слава Богу! Слава Богу! Аллилуйя! Мы поздравляем вас, дорогие мамы, дорогие сестры! Que Dieu vous bénisse! Бог вас благословит! Мы любим вас! On vous aime, Пусть Бог вас хранит! que Dieu vous protège. Вы прекрасны! Vous êtes merveilleuse. Знаете, вы прекрасны! Vous savez que vous êtes merveilleuse. Знаете, именно Бог час себе вам дал, именно дать, то есть самое важное, дать жизнь на этой земле, Он через вас. Dieu vous a donné un des plus grands cadeaux de donner la vie à travers vous. Amen. Amen. Пожалуйста, мы вас поздравляем, вы можете пойти, пожалуйста. Alors, on vous... Слава Богу! Аллилуйя! Аллилуйя, Иисус! Alléluia, Jésus. Благодарим Тебя, Господь! On te remercie. Благодарим Тебя, Иисус! Merci, Dieu. Благодарим Тебя, Царь Царей! Merci, Roi des Rois. Благодарим Тебя, Бог богов! Да святится имя Твое, Господь Иисус! Que ton nom soit élevé. Аллилуйя! Alléluia. Мы благословляем каждого, кто смотрит онлайн. On bénit chacun qui nous a écoutés online. И наше собрание закончилось Et notre réunion, elle a fini с миром Божьим. avec la paix de Dieu. Аминь.